Вітаю, друзі! Ви на Фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова і це щоденний аналіз подій з полковником Збройних сил України Романом Світаном, Романа Григоровичу. Я рада вітати вас у нашому ефірі. Бажаю всім здоров'я! Навзаєм на календарі у нас 29 серпня. Це для глядачів, які дивляться наш стрім, Пропоную нашу розмову розпочати з новини про те, що бійці Гуру уразили у Криму російську РЛС зі складу комплексу С 400 А в цілому повідомляєте, що зокрема і служба безпеки України за 4 дні уразила 17 російських систем ППО, РЕП та РЛС. Роман Григорович, до чого це йде підготовка? Ну, уничтожение локаторов радиотехнических войск противника, РТВшки российской, всегда ведется, ну, во-первых, системно, если есть такая возможность. То есть для чего? Для того, чтобы уменьшить плотность ООН на других участках России. Дело в том, что особенно по крымскому направлению. Россияне, как только мы, допустим, уничтожаем какой-нибудь локатор или зенитно-ракетный комплекс в Крыму... Тут же снимают его, с, ну такой же комплекс, снимают, допустим, с НПЗ, снимают с военного объекта уже на России и тянут в Крым для того, чтобы прикрыть Керченский мост. Потому что если сгорит какой-нибудь очередной НПЗ, Путину так, поскольку по стопу НПЗ в основном все частные, причем американские, израильские, какие попало называется, но только не, не путинские. Там все чем понятно, занимается этим вопросом, но тем не менее, не, не так ему болит, как Керченский мост. Потому Естественно, бросают НПЗ, прикрывать и бегут в Крым. И вот таким механизмом уничтожения на данный момент уничтожения ЗРК и, и локаторов в Крыму можно, в принципе, засушить всю российскую ПВО. Останется только Москва и Керчь, Керченский мост и все. То есть ну, правильно делают. В этом смысле это одна из основных задач. Ну и вторая задача это если впереди, допустим, серьезная атака по Крыму, либо по Новороссийску, ну, допустим, по Сочи, по Новороссийску, возможность такая есть. Особенно сейчас, в преддверии 31-1 числа. 31 августа, 1 сентября в Китае саммит ШОС, это Шанхайская организация сотрудничества, это их не сотрудничество, там, -то практически все будут руководители Средней Азии от Армении до, до, до Казахстана, ну, естественно, от Африки до Кубы, то есть много кого соберет, несколько десятков соберет Си Цзиньпинь, туда однозначно потарахтит Путин со своими чемоданчиками, И вот чтобы их там побольше наполнилось, надо будет ударить на 31 первое число. Но ну, есть вещи такие геополитические, очень выгодные для нанесения ударов по российским военным объектам, массированных ударов. Поэтому не, не исключая такой возможности, что провисание по некоторым позициям, вот уже несколько дней мы там сильно не работаем. Идет накопление, скорее всего, наших, нашего количества средств поражения, то есть беспилотников, ракет. А вот на 31 первое число можно, конечно, зарядить по Китаю, по Китаю, хотел сказать. Ну, в принципе, Россия это Китай есть. Зарядить по России, чтобы там у Си уши позаворачивались. Но за Путина, я уже сказал, запустят новый завод по производству чемоданчиков для наполнения. Обратно все это добро повезут в Россию. То есть есть такая возможность. И вот такие удары, особенно массированные удары по локаторам, особенно по локаторам, говорят о том, что в том числе еще и такая задача выполняется, не исключая этой возможности удара. Но надо забывать не только по 31 и 1, еще и про 3. То есть 3 сентября Путин как раз останется в Китае. 31 по 3. 3 сентября там проводится парад военный, посвященный 80-летию победы народной китайской армии в свое время еще в войне с Японией. То есть, то есть этот, эти четыре дня можно хорошенько поработать по России. Оторвано будет, с одной стороны, внимание от определенных военных действий российских, а с другой стороны будет приковано внимание как раз к Путину и как он будет себя вести в том же Китае. Вот хотелось бы, чтобы он там из туалета чемоданчиками не вылазит, просматривая сводки с фронта или сводки с уничтоженных военных российских объектов. Возможность, еще раз повторюсь, такая есть, вот эта подготовка чувствуется. Чувствуются, во-первых, удары по локаторам, а второе, то, что идет накопление на наших дальних средств поражений. И не удивлюсь, если появятся наши новые ракеты, или переданные нам, допустим, нашими партнерами, или, может быть, наконец-то произведенные на наших заводах ракеты в том числе от баллистики до крылатых которые в последнее время анонсировались и кроме анонсиков мы пока ничего не видели хотелось бы их увидеть вживую вот именно с 31 числа а это где-то с субботы на воскресенье в ночь то есть у китая ну то есть они восточнее у них раньше день начинается там на больше, чем 10 часов, потому вот где-то в ночь можно было работать, чтобы с утра вышли не на эту, на эту встречу великую, и тут же начали Путину вся эта толпа президентов и участников ШОС, и приглашенных в том числе Путину соболезнования выражала. Хотелось бы на это посмотреть, конечно. Роман Игорьевич, а в принципе, цей взлет диктатору, он что несет российско-украинской войне? Ну, Путин будет у всех просить помощи. Ну, потому что эту бешеную собаку уже хорошенько запинали. То есть мы запинали самое интересное, мы смогли это сделать. Как бы это нам не тяжело, не тяжело было, удержали первую волну, сейчас работаем со второй волной, причем работаем с тылами. У россиян проблема с личным составом, то есть вот эти, если мы вторую волну перемолотим, это очень важно вторую волну перемолотим. У россиян будет проблема с личным составом, техникой, боеприпасами. И с экономикой, если не остановит никто, никто хоть не остановит Мадера, и он до конца года с такими темпами по 20% в месяц отминуснет российскую нефтянку, то у Путина будут очень большие проблемы, куда он побежит. Он может побежать к Трампу попроситься куда-то, но там сейчас уже не так все просто. Уже в Америке фондовая Америка, и двупартийная, я бы так сказал, фондовая Америка уже понимает, что Трампа не туда понесло, надо его немножко подворачивать. То есть там проблема будет. Знаешь, куда Путин побежит? Побежит, естественно, к Китаю, в Китай и в ШОС запрашивать какую-то помощь. Причем помощь, финансовую помощь, военную и в том числе людскую. То есть он может запросить у этих всех товарищей, которые Некоторые, которые нам совсем не товарищи, определенную помощь. Хотя вот там довольно-таки такая пестрая публика будет. Начиная от Алиева и Пашиняна и заканчивая да, тем же Сидзиньпинем. То есть там набор довольно-таки серьезный будет представитель. Иногда даже с серьезными противоречиями. Ровен Григорович, але дивіться, там буде чинним, Ну тут зрозуміло, так. А от алію ну, мається на увазі, коли ми кажемо про Азербайджан. Останнім часом можна сказати, що відносини то погіршилися значно і з Російською Федерацією. Ми бачили, що і підприємства Азербайджанські на території України були атаковані так. так, Тут про що тоді може йти мова вперше, тоді тоді виходить Аліїв зустрінеться із Путіним там. ну, вопрос. Дело в том, что все-таки Алиев летит не в Москву к Путину, а летит в в Китай. Это немножко разные вещи, и там вряд ли они где-то могут пересечься. А тем более, не заметив Путин, он может на него просто на него сесть или наступить, будет потом подпрыгивать, и быстрее чемоданчики наполнятся, естественно. То есть нет, вряд ли там именно вот такой контакт, я просто говорю, что слишком разношерстная публика, которая там соберется, естественно, там будет пытаться лавировать, то есть проскочить между каплями дождя, естественно, себе что-то подгрести или, по крайней мере, заручиться какой-то поддержкой. С Азербайджаном, дело в том, что вся беда Азербайджана за последние больше чем 30 лет, это же как раз от России, ну откуда взялся Нагорный Карабах, если бы россияне не поддержали армянских некоторых представителей карабахской этой диаспоры, ну, не было бы ничего, не было бы этой беды. И, и армяне бы до сих пор бы жили в Нагорном Карабахе, который является территорией Азербайджана, никто бы их не трогал. Там те столетние беды, которые были, опять же, с помощью в свое время россиян, запущены Российской империей, потому что они там на, на Кавказе, на Южном Кавказе вечно вставляли свои копейки, они уже забылись и, в принципе, особенно после Советского Союза, чуть затерлись. Так вот Россия опять зажгла 30, больше 30 лет назад опять этот пожар и еле-еле его вырули, по крайней мере, вырулили Пашинян и тот же Алиф. То есть вдвоем решили этот вопрос, помогал, естественно, Эрдоган, тут надо отдать ему должное. Решили вопрос, и я не думаю, что еще раз, еще раз Армения или Зирваджан запустит российские эти щупальца в свои, в свои отношения. Решат они все вопросы. Они решат, все-таки Южный Кавказ это люди, которые там тысячи лет живут, даже, даже те же туркоманы, пусть сотни лет назад они там пришли, но они долго живут, они эти вопросы должны порешать. Там и иранцы могут, кстати, также сыграть свою роль, если, опять же, не будут, не будут заангажированы Москвой, заангажированы россиянами. Потому посмотрим, где, куда Путин посадят. Это раз, второе, еще непонятно, Путин ли полетит. Там это будет тоже понятно. Там двойник, тройник удлинитель, же он кого угодно может туда отправить. Значит, будет сидеть где-то в районе туалета, рядышком, То есть, в основном там такого рода двойники сидят. Тем часом все одно. Путин продолжает атаковать украинские мирные места, и, в частности, этой ей ночью по городу Днепру, так там. На жаль, відомо про двох загиблих людей. Також є постраждалі. А у Києві оголошено день трауру за загиблими людьми під час вчорашньої атаки. При цьому Російська Федерація ми чули, говорили, що якби вони виправдовують цей смертоносний удар. кажуть про те, що ніякого повітряного перемир'я не було. Зокрема, про це казав Пісков. Так європейці телефонують тим часом Трампові. А у Білому домі беруть і ставлять на один ряд удари, по НПЗ и удары по, по, по цивильной инфраструктуре. Так как на это реагировать нам тогда? Ну, так там все просто. Кто ставит в один ряд? Витков и с левитами. Ну, так они правильно ставят. Они же специалисты по, по израильско-палестинской теме. То есть для них зачистить газу, раз, разнести ее в ноль, это же примерно то же самое, что сейчас россияне делают с Украиной. Поэтому для, для них это вообще не проблема. Надо же просто понимать, кого мы имеем в виду под американцами. Американский народ сочувствует нам, однозначно понимает, что россияне это мерзопакостные твари в мире, которые в принципе просто не могут сосуществовать со своими соседями. Почему в принципе надо эту Российскую Федерацию довести до состояния, развала как развалили свое имя Советский Союз, когда она уже развалится, когда уже из обретут свободу те республики, из которых она состоит, будем по-другому разговаривать с якутами, бурятами, татарами, башкирами, ингушами, ичкерцами, и дагестанцами и так далее, и тому подобное, не будет там вот этой российского духа, где-то там в Москве останется вся эта вся эта болотная нечисть, ну там с ними тоже можно будет разобраться, то есть Здесь же вопрос, кто подает такого рода действия. Вот подают израильские представители американской администрации. Поэтому надо так к этому и относиться. На данный момент Америку захватила, так сказать, инфильтровалась израильская практически власть, как в Украину, как и в Москву. С Москвы они начали расползаться в основном. Они между собой, естественно, все эти вопросы нивелируют. И это видно, это понятно. То есть для них это примерно одно и то же. С одного, скорее всего, типа хабадного центра все это управляется, но это пусть разбираются спецслужбы. Здесь четкие чувствуются вот такие четкое управление. а Значит, это международная преступная группировка, МПГшка, этническая так называемая. Это если не запустятся спецслужбы всех государств, которые, на которые заползли эти израильские, инфильтровались эти израильские уже спецслужбы. Там масат надо искать, там можно много чего найти. То есть не будет, не решится вопрос. Потому что нам надо на это реагировать, как вот на э, из, израильское давление, не более того. Не американ. Это раз. Второе. Ну, удары россияне про проводили, проводят и будут проводить. Они правильно, вот тут с одной стороны россияне это и говорят, они ни в какое перемирие не вступали, потому что били по нашим НПЗ. Ну, вот с месяца назад тот же, тот же Кременчугский НПЗ, недавно Кременчугский НПЗ, они опять ударили. Там уже нечему гореть, по большому счету, но они, тем не менее, находили, потому мы с вами еще несколько месяцев назад сказали, а что это такое. Россияне лупят по нашим НПЗ, они просто все выбили уже их, просто немного. Вот Кременчугский оставался, где-то там что-то скорее всего шебуршились, россияне его дочистили. Они ни в какое, ни в перемирие не вступали. Это наша барыжня, это зеленая, эти артисты барыжного жанра, это они обеспечили россиянам недоторканность их нефтянки полгода назад, обеспечив, помимо того, что создали серьезную финансовую подушку, они за полгода, сколько, то если они за год треть триллиона, то за, за полгода ну, где-то 150 миллиардов долларов получили с нефтянки российской. То есть обеспечили россия, российской экономике определенное количество нефтедолларов, плюс обеспечили российской армии достаточное количество топлива для, как минимум, второй волны, ну, для летней военной кампании. У россиян сейчас, даже если мы сейчас все НПЗ сожжем, вот на данном этапе, российская армия ничего не угрожает, они со складов все тянут. То есть они набили склады стратегически, сейчас со складов все тянут. Мы не остановим ударами по НПЗ движение российской армии этой, этой военной кампании. Это сейчас бьем только, чтобы следующий не было 26-го года. То есть, не дай бог, опять остановится, так тогда будем ловить еще и следующую военную кампанию. Туда этих зеленых барыг бы тогда на линию боевого соприкосновения вывести. Мы, кстати, говорили несколько полгода назад, что вы будете ловить вторую волну, лучше сами выходите на ЛБС. Потому что там никого не будет. Только, только ваше участие непосредственно. Таких не видно на линии боевого соприкосновения. Ловят кого попало, туда бросают, сами не выходят. То есть э, здесь вопрос, связанный с обеспечением безопасности российской нефтянки, он уже в плоскости госизмены лежит. 111 статьи Уголовного кодекса Украины. Здесь вопрос, кто будет их привлекать. Это, ну, это власть, да, это сама себя не привлечет. Знаете, следующая власть. Никто ж не забудет. Это, думаете, кто-то забудет? Да не забудет. Нигде они не, не спрячут. Ни в Иерусалиме, ни в Аргентине, ни в Монако, ни в Москве. В конце концов достанем и спросим, а что это было. То есть убили тысячи людей наших из-за того, что обеспечили эту безопасность. В одностороннем порядке, как оказалось. То есть россияне же брехать не будут в этом смысле, еще раз повторюсь, били по МПЗ, даже ничего не обозначая. Это было четко понятно. А вопросы есть именно как раз к этой барыжной зеленой власти. На кого они в конце концов работают? Арван Григорович, міністр закордонних справ Туреччини, каже про те, що Кремль вже не планує контролювати всі чотири області, тепер йдеться лише про два регіони. І, зокрема, йдеться мова про утримання лінії фронту на Запоріжжі та закріплення за Росією 25-30% території Донецької області. Я його цитую. Той факт, що Москва погодилася гарантувати ці умови механізмом безпеки, вражає, це створює основу для майбутнього врегулювання, хоча водночас і ставить складні виклики перед обома країнами особливо Україною так це що тоді виходить що путін якщо він так каже прі погодився на зупинку вогню, на заморозку тоді війни подіючій лінії чи, ліні, чи як на це реагувати ну це капітуляція україни канісно буде за щоб україна капітулірувала у його ж діло головне у нього не задача там остановки бойових Ему главное обязательство украинской власти военным путем не возвращать оккупированные территории. Потому что он прекрасно понимает, тот сухопутный коридор, который он на себе намастырил в Крым и Крым сам по себе, это с точки зрения освобождения очень легкие цели для нас, как только у нас появляется авиация. Он прекрасно понимает, что она появится. Не сегодня, а так завтра. Достаточное количество авиации, то есть больше сотни самолетов, ну хотя бы до сотни самолетов, если появится толковых с нормальным вооружением, Перерезать сухопутный коридор, это я вам как летчик говорю, это не проблема. Несколько месяцев работы, только надо достаточное количество средств прожить. Несколько месяцев работы россияне сами оттуда уползут из Крыма и сухопутного коридора, прижатый к морю. Азовское море черное зажало практически в тиски Крым это оперативный географический котел, а сухопутный коридор 500 километров по ширине, 80 километров в глубине, то нет такой возможности удержать его с военной точки зрения. Поэтому Путину очень важно обеспечить безопасность уже другими механизмами, политическими, геополитическими. Ему надо стопроцентное принятие капитуляции, то есть чтобы украинское общество, украинская армия это приняла и отказалась от вооруженной борьбы. А украинское политическое руководство какую-то писульку написюкало Путину, как это сделал Порошенко в свое время в 2015 году. Тогда делегация написюкала эту писюльку, и он ее оттянул, Минф-2, это я ее так называю, он ее оттянул в Совет Безопасности Организации Объединенных Наций, Совбез ООН, своей уже, своим решением, своей резолюцией, запретил военный возврат части Донбасса, оккупированной Россией. Вот так Порошенко в 14-15 году по минску второму отрезал часть Украины. Мы до сих пор, мы ни разу не зашли за эту территорию. Ни разу. Вот за границу Минска-2, там где Порошенко ее нарисовал, ни разу туда не зашли. Хлопцы, кстати, с аэропорта Донецкого об этом не знали, что Донецкий аэропорт, Поэтому по, по этой линии оказался у россиян. Не знали и воевали 245. Ну, то есть, это, это Порошенко сделал в 15 году, и то же самое сейчас Путин, А он отработанная у него схема. Может, не надо, не надо ничего. Ему надо в э, бумажку, которую он может показать в соввезии, по, по которой нас, оби, нас обяжут не возвращать оккупированной территории военным путем. А ему больше ничего не нужно. То есть на определенном этапе до следующего накопления сил средств Путину ему надо будет обеспечение безопасности сухопутного коридора и Крыма. Вот он этого добивается. И этого добиваются, самое интересное. Все так называемые наши дружбаны, типа турок и многих и дальше, от Турции до того же Вашингтона. То есть у них же эта задача стоит. Надо как-то сделать так, чтобы украинцы подписали эту писюльку. Вопрос в чем в том, что те, кто должен в принципе подписывать, они уже не имеют легитимности на эту подпись. Я вот сколько раз говорил, чем хорош в этом смысле сейчас президентский аппарат? У них нет легитимности с 21 мая прошлого года. Она не подтверждена судом конституционным судом. А раз так воевать и не могут, тут вопросов нет. Бери шинель, бери пулемет и вперед на линию было соприкосновения. А вот писюльку подписать не буду. Потому лучшего варианта для нас на данный момент в такой ситуации, ну, очень сложно придумать. Почему Путин из трусов выпрыгивает, он не знает, что с этим делать. Потому что прекрасно понимая, что ту писюльку, которую подпишут эта зеленая власть, она будет такая же писюлька, как и если бы ее подписал тот же Янукович. Примерно на, на таком, же, на таком же уровне. Потому что без полномочий, а полномочия определено Конституцией. 103 статья Конституции дает президентские полномочия на 5 лет и больше не дает. Вот шестой год это уже не может быть, эти, эти полномочия у президентской власти, она уходит в Верховную Раду, то есть как, как, минимум в главе Верховной Рады. Это же уже было в 2014 году, та же самая картина, когда убежал Янукович, эти все полномочия ушли тогда в Турчино. Ну, то есть, механизм этот есть, все его прекрасно понимают, и, исходя из той ситуации, что нам, это нам, украинцам, это выгодно. Вот такая ситуация выгодна, потому что сдаться никто не может. А все остальное, чтобы они не подписали, это будет просто А4 формат, на котором какая-то писюка. Все. То есть, вот где у Путина проблема. И сейчас эту проблему все пытаются решить, а ее без передачи власти Верховную Раду, либо без перевыборов президента, что Конституция не запрещает. Тут вот тоже надо четко понимать. Конституция запрещает, есть прямой запрет перевыборов Верховной Рады, законодательной власти. Там есть прямой запрет во время введения боевых действий. Запрета на перевыборы, допустим, президентской власти нет в Конституции. Это по запрет есть только в законе, который приняла Верховная Рада, который она может принять за 24 часа, мы же даже как кабинет переворачивается. То есть вот сейчас никто не знает, как обойти вот эту беду. Путин ее не принимает, потому что он ее не видит, не видит механизма каких-то подписей или капитуляций, которые ему нужна с действующей зеленой властью. А механизма, допустим, перевыборов на данный момент нет. Ну, его просто не существует, потому что он заблокирован тем же законом. ЦИК никак вам не будет, не разблокирует, сама ЦИК не может разблокировать без... Принятие другого закона или снятие этого закона, по крайней мере, о запрете на перевыборов президента, работать во время боевых действий. Вот и все. Вот они сейчас все бегают с этой всей бедой, решить ее не могут. Я уже столько раз говорил, как ее решать. Ну, во-первых, сдаваться никто не будет, это а вообще идиотизм какой-то. То есть не рассматривается вопрос сдачи. Это однозначно. А власть надо передавать, уже давно пора передавать в Верховную Раду. То есть, ну, был, был бы председатель Верховной Рады, это более зубастый, он бы сам ее забрал. А так, здесь уже надо смотреть всему миру, что с этим делать. Оптимально, еще раз повторюсь, Верховную Раду президентские полномочия должны быть переданы. Президент, это так называемое звание, его никто не заберет, даже Янукович президент, это же звание. Но полномочия должны быть сейчас в Верховной Раде и оптимальный вариант перезагрузить еще раз перезагрузить пару, э, наш кабинет министров. Ну, за 24 часа его можно перезагрузить. Причем, на данный момент там часть министров, которые были поданы президентской веткой власти, у них тоже легитимность такая себе. Они же должны были их подавать, а легитимности нет. То есть, здесь тоже такой, такая беда. Что надо сделать при передаче, а лучше через Конституционный суд это сделать. То есть, заявку в Конституционный суд, запрос, КС передаст полномочия президента в Верховную Раду, а вот после Верховной Рады, имеется в виду председатель Верховной Рады, он уже будет подавать, глава Верховной Рады, он уже будет подавать с полномочиями президента весь новый кабинет министров. И тогда у нас станет нормальная, восстановится нормальная парламентская президентская республика, в которой законодательной властью будет парламент, исполнительной властью будет кабинет министров. Ну только в Кабмин же забрать, набрать надо, не шмыгали, не шмыгали очередную. Оптимальный вариант – завести туда военных. но мы сколько, мы четвертый год с вами об этом говорим. Пока этого не сделают, по проблемам это не решится. Давайте обговоримо ще одну проблему. Старонову її Стерненко повідомляє волонтер про те, що після масштабних повітряних атак фіксуємо нові накази на переведення фахівців ППО у піхоту, в тому числі і операторів дронів-перехоплювачів. Він каже, що з одного боку розповідаємо, як ми зараз розбудовуємо ППО, а з іншого боку, цю систему руйнуємо. і це на тлі нарушення виробництва шахедів. би ви відреагували на це, і що тоді це означає, що якби ну. Имеется на виду, что у нас будут проблемы то есть вооруженных беспилотников? Военные, когда обозначают какую-то проблему, они обязательно должны предлагать методы ее, ее исправления. Если просто военные говорит о проблеме и не говорит, как это исправить, ну тогда лучше бы молчал, называется. Вот как решить эту проблему? А какая основная проблема – недостаток пехоты. Мы с вами сколько говорим об этом? Второй год. Надо поставить строй силовиков. То есть, почему берут и сейчас снимают, допустим, дроноводов, имеется в виду пилотов и штурманов, и технарей, в том числе, с управления дронами? Да потому что пехоты не хватает. Однозначно не хватает. Ее и не будет хватать. Почему? Потому что пехота на данный момент она вся в силовиках. То есть так, та пехота, которая должна быть в строю в вооруженных силах Украины, она у нас в правоохранителях осталась, там сотни тысяч. Хотя бы сотню тысяч поставить в строй, снять брони и запустить ТЦК, работу ТЦК на внутреннее потребление среди правоохранителей и госслужащих, вопрос решится. И не надо будет тогда снимать дроноводов в пехоту переводить. Это не их задача абсолютно них, они, они на, на другое подписывались, называется, и не, из них пехотинцы не всегда хорошие, их на, наоборот еще надо охранять пехоты, то есть какую-нибудь пару, любую пару или тройку драноводов надо обязательно ставить рядом пехотинца, все силовика, который бы их прикрывал от внешних каких-то воздействий, потому вот только так. Вот таким способом снимется проблема. Если ее не, не решать, то тогда не только не только пилоты дронов уйдут в пехоту, тогда до генералов придется в пехоту уходить, а там уже кем, уже то другой вопрос. Потому единственный механизм только поставить строй силовиков. Снять брони, поставить строй силовиков. Другого механизма нет. Романе Григоровичу, щиро дякую за цікаву та важливу розмову, за детальний аналіз подій і за те, що щоденно приділяєте свій час нашим глядачам та ділитесь своїми знаннями і порадами. Звичайно, слідкуємо за подіями та аналізуємо у спільних ефірах, за що вам безмежно дякую. І давайте звернемось до наших глядачів. Друзі, традиційно вас закликаю підписатися на нашу платформу та поширити це відео. Нагадую, що таким чином ви допоможете, бо думку Романа Світана змогли побачити та почути якомога більше людей. Щиро всем дякую за увагу и до встречи в следующих эфирах. Роман Григорович, я буду вас ждать еще раз. Дякую. До свидания.